Всем привет! Всем привет! Сегодня мы будем играть в точилу Капитана Америка. Погнали! Так, что тут у нас? Машины. Ой, ауч. Так, припрыгнем препятствия. Главное не упасть на капот. Ого. Так, стоим. Так, стоп. Погнали. Так. Ого. Так, прикатнулись. И дальше погнали. Так, хорошо. Это было потом будем говорить про это. Пока про это не надо говорить. Финиш. Так, финиш. Ух. И страх. Погнали. Опять что-то. Неприятность опять. Капец. Так. Проходим. Ого. Сложно. Ой. Думаю, дальше я увижу, ребятки, вижу комментарии. Вы видели там финиш? Нет. Ой, я не увидел. Так, забираюсь. Нет. Спасибо, что не увидел финиш. Так, стоп. Так, дальше поехали. Ого. Так, финиш. Надо не упасть никуда. О, спасибо! Финиш, спасибо, ребятки! Если поставите лайк за это видео, то я буду... Вы не пропустите никогда видео. Вау.